Ей йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка. І в цьому відео ми дивимося знову. Продовжуємо дивитися серіал в гостях у бабулі. Так, це вже друге відео на моєму каналі. І зараз ми дивимося третю серію, так. Бо я минулий раз дивився першу, другу і четверту. Третю я не подивився, тому зараз будемо її дивитися, але ви перед переглядом цього відео обов'язково зараз. Поставте свій лайк, підпишіться на канал. Так, и мы будем починать. Так, поставлены, друзья. Якщо поставлено, то добре. Мы начинаем. Дорогие друзья, жареные семечки вызывают ряд смертельно опасных заболеваний. Таких как Спид, Онкология, Герман Шайч, Там не снимайте. Шалунишка. Да вот семечки внучку своему пожарила. А сейчас кеблы разнашиваю. Петровна. А что это у тебя за звуки такие? Гипнотизирующие. Вот, <служие> друзья, вот такая она. Когда червенец его сыпет, Яд дров, в семечке. Потом буду их давать своєму внуку. Вот так, поэтому... Можно чекать и будь что. давай давайте продолживать. Бомба активирована. Бабушка, ты не видела мой телефон? Да вот же он. Мы пошли в библиотеку. Возьмите семечек. Так, друзі, виходить, вона дала йому семочки з ядом і телефон з бомбою. Е, значить, ось так. Зараз е, побачимо, що з, не, е, що з ними буде. Ну, мені здається, я дивився так. Е, е, вони того їсти не будуть і бомба в них не зірветься. Ну, побачимо. Побачимо. Далі. Ауке! Ауке! Я себе зараз не трубку, Я тебе твою головешку на 360 градусов разверну. А как это? Вот так что ли? Будь пацаном, вывози за базар. Ты че? Да ничего, а ты че? Так, вот там такие бандиты. И зараз они будут грабовать их двух. Поэтому давайте дивитесь, дальше. дальше. Побачите, что с ними будет. Очень смешно. Опа! Тормозните-ка, базар есть. Не обращай внимания, ты вообще кто по жизни? Это не ваше дело. А что ты, Рамсиш-то? Телефон с камерой есть позвонить? Нет. Н нету. Вам чё западло нормальным пацанам позвонить дать? А если найдем. Вот, возьмите. Слышь, братуха, осемки а есть? Папа, пожалуйста. Ну все, свободно. <плес> і це був кінець серії. Зараз будемо дивитися з вами наступну серію. Тому давайте ставте це прямо зараз, хто не поставив лайки на відео, ставте і ми йдемо дивитися далі. А тепер дивимося п'яту серію, яка називається в гостях у бабулі 5 Хелловін». Так, давайте поддаёмся этой серии. Тому давайте приступаем, девайтесь. Боюсь пиковую даму вызывать. После знакомства с твоей бабушкой мне уже ничего не страшно. Ёлки-палки, где моя помадка? Опять мучок, наверное, взял. Пиковая дама, появись. Пиковая, пиковая дама, появись. Зачем вы вызвали меня? <свист> Я пиковая дама. <свист> Бабушка, зачем ты так пугаешь? Так, прикольный костюм был уже. Эээ, такий баб-калки. Дуже прикольный. Тоже собі такий хочу, добре. Але в мене такого нема. Тому давайте дивитися далі краще. Димте. Как ты посмела притворяться мной? Ти хавальню свою заткни, парамой кошвальная! О, чрт! Это все он! Я не виновата! Так, вона роз'явила мапку акула, це не дуже добре. Так, скоріше всього сказати, це зовсім не добре. Ви бачите, що який це, не знаю, навіть монстр чи хто, і вона просто кидає того монстра, типа б'є його дуже сильно. Получається? І перемагає. Тому так, друзі, і ліпше не злити. Тому давайте дивитись далі. Здравствуйте. Здравствуйте. О! А зачем вы фотографию? Ты клятву на зеркало повешали? Вот Вытащи меня отсюда! Видите, он думал, что это просто фотография, а то она просто в зеркало попала, он аж из когда увидел, что она говорит. Вот так, друзья, давайте смотреть дальше. отмечать А ви не бачили моего Понга? Нет, не видела. Лучше надо за своїми животными смотреть. Понга. І це був кінець п'ятої серії, друзі. Так, серії поки що тут не довгі. Ото ще старі серії зовсім. Але цікаві серії. Тому давайте приступати до шостої серії. Ось і наша шо... шоста серія. Давайте подивимося, що тут цікавого. Так. Так, давайте, начинаем. Бабушка, куда мы идем? В Диснейленд. Ура! О, Нинка, моя верная подруга, ты покинула нас еще такой молодой. Ну что ты стоишь, попрощайся с Ивановной, возьми ее за руку. Я не хочу. Возьми, я сказала! Прощайте. Ой, друзья, бачьте. Всі були в повному шоці, вона встала. Так. А Один з них навіть повністю волосся скинув. Ось так. Значить, давайте продовжувати. Більше нічого сказати, ну то не можу. племяшка меня опять схоронил, что ли? Вздремнула <звук> на пару часиков, называется. Не надо было тебя в наследство вписывать. Э -э, родные, близкие, покойной, не пугайтесь. Это просто газы гуляют в ее теле. Пора начинать кремацию. А куда я поехала? В солярий. Я тоже хочу. Да, так, да. Это солярий, да у нее хоче там позагоряти. Да, в солярі, да. Добре, даемся дальше. И я, бледная, как и я. И я. Девчонки, Фух. Почему ты не моим подругам Вот одно питание, друзья. Она постоянно носит с собой пистолет и ниш. Чи то так? На деякі випадки її древом, я не знаю. Мені здається, що вона завжди то з собою носить. Так, добре. Давайте тоді продовжувати дивитися. Помогло? Нет, я пошутила. ааа нет! Что случилось? Не отпускай эту кнопку. Почему? Зажжется печь, и они все сгорят. Я не могу больше держать. Вытаскивай их оттуда. <реклама> Выходите. Семенович, что ты вытворяешь? Я еще вот так могу. Солюнишки. Они не выходят. И в огонь все-таки включился, друзья. Тому зараз они все его там. Так, давай мы то побачим, какие у кого не кольору обойдут. Давайте подаемся, идем дальше. Так, идем, дальше. Они не выходят. Ай! О, а -а -а -а! хорошо, позагорали. Я держу, я держу. А где Нинка? Да уже не надо держать. Я здесь. А -а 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 -а! Дай ему, я не поняла, ты скопытилась или нет? Да говорю, уже взремнула я, этот выродок мою квартиру заполучить хочет. Что ж, все хорошо, а что хорошо кончается, мне пора. Все только начинается. Девочки, взять его! И на тему серия вся скинчилась, друзья. Поэтому давайте давайте дальше, на наступную серию. А, а наступная серия... Так, а наступ... Так, а наступная серия, даемся, девятая серия. Так, э, так, серия, так, девятая. Позор на, на рынке с, э, с бабушкой вы у всех, у бабули. Девятая серия. Тому давайте дивитися. Вот увидишь, я буду смотреть ей прямо в глаза, и она меня не спросит. Итак, капультуси. В доске у нас сегодня пойдет, пойдет, пойдет. Козявкин. Решай уравнение. Ой. Козявкин, твоя бабка и так у меня весь мел сожрала на родительском собрании. Ты еще мне тут фокусы будешь отщебучивать. Извините. Так, Лёшко позорився. Його штани порвалися. До, Прямо до трусів. А труси було видно, друзі. Ось так, значить. І всі з нього сміються. Так, так, і ще вона сказала, що його бабушка, тобто бабка Алка, е, з'їла всю країну. Тому це теж рахується як позор. Мені так здається. Ну давайте тоді продовжувати. Посмотрите! У него трусы в горошек! Лох! Лузер! Клинч! Бабушка, ты же сказала, что мы поедем в торговый центр. Тут еще лучше, тут все импортное. Надо мной все в школе смеяться будут. Да тут все твои тиктуки одеваются. Алла Пугачева, Майкл Джексон. Самса горячая, сосиска в тесте, беляши. Я хочу короткие черного цвета. Ты посмотри, какие отличные штанишки. Ну нет, мне такие не нравятся. Просто померь. Не понравятся, пойдем дальше. Я же не заставляю тебя их покупать. Но зачем мерить, если я сто процентов не буду их носить? Здрасте, есть такие штаны на мальчика. О, конечно, у нас и футболки модные, и толстовки молодежные. чье производство? Германия. Почем такие? Всего лишь 500 рублей. За триста отдадите. Ну если честно. Так, друзі. Бабкалка, як завжди, дуже сильно економить гроші. Тому е, не хоче купляти ті штани за 400. Тому, ось так, е, друзі. Виходить. Вона, значить, не хоче гроші тратити. Е, внуку не подобаються ті штани зовсім. Тобто льошці. Е, значить, значить так. У нас така бабкалка, тому... давайте дивитися дальше этот сериал. Продолжим. Большой. Вы берите, у меня у самой и сыны стираются отлично, удобные. Вот эта ткань, вот эта, ей вообще ничего не случится. Ну-ка давай мерь, вставай на картонку. Бабушка, ну тут же все ходят. Так кто на тебя смотрит? Снимай штаны. ха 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 а, а. Нинка, Алка, что Лёшку к школе одеваете? А у нас Анжелка себе трусы засрала все, вот мы за новыми пришли. Ты зачем девочку довел? В наказание покупаем штаны, какие я хочу. Ну прям на него сшито. Фасончик к лицу. Я не буду в них ходить. Ты посмотри, как тебе хорошо. Я что тебе врать буду? Скажите ему. Конечно, самый модный в школе будешь. Ну так что? За 300 отдадите. Ну, вы мне так понравились. Внук у вас такой хороший. За 450 отдам. Ну не знаю, за такие цены можно и в нормальном магазине купить. Но ты же сказала, что здесь лучше всего. Не влезай, когда старшие разговаривают. Берите за 400. Да что это за цены такие космические? Скидки пенсионерам у вас полагаются? Господи, пусть она перестанет меня позорить. Давайте за 350. Ну, мы походим еще и вернемся. Черт с вами! Берите за 300! Чтоб ты в этом шерпотребе бечевском запнулся и разодрал себе все к чертовой матери. Ай, красавица, дай ладонь, судьбу расскажу. Оу. Бачите, це цигани так. І одна вже сумку хоче її перерізати ножом. Оця менша циганка. І виконала Льошка, е, щось трохи здається, в шоці від таких приколів. Так, друзі, такий у нас дуже веселий серіал виходить. Ось так, друзі. Давайте тоді продовжувати дивитися. Там уже і у тебе було, було, всіх схоронила. Схоніла всіх! Обіла, обіла. І вас все об'ють. Так, в неї очі почервоніли. І вона сказала, що всіх, <сих> всіх вб'є. Це дуже недобре, тому давайте закінчувати вже це відео, додивимося до кінця. І це, друзі. Э, Остання серія в цьому відео, друзі. Якщо хочете, щоб я ще зняв серіал про бабкалку в устях у бабулі серіал, э, тоді ставте обов'язково це відео свої лайки. Ось <sighs> так. Подписывайтесь, друзі, на канал. Значит, бувайте, друзья, і всім па, -па.